сидишь на теплом и скользком, болтаешь ногами в Неве, слушаешь город скрипучий, как песня летова, и себя умоляешь, Боженьку, не гневить, но уже как будто скучаешь по всему этому. Когда мне исполнится 70, я, может, буду чуть более выцлеповато, наконец-то, возможно, набью татуху, забью на все. Но останется мне то, как я тебя целовала, и тоска по терпкому вкусу меня спасет. Я куплю себе скрипку, научусь пиликать не в такт обо всем, что отсюда сквозь годы вспомнится. Это будет даже угарно, да будет так, все равно, что исполнится. Потому что уже не в Неве мои ноги, в московских лужах, и что там у хохлов актуальный боев Цхинвала. Не гневи, Юля, Бога, а Бог забирает лучших. Мое лучшее было, ведь я тебя целовала. Не подумай, с тех пор не храню ни молчания, ни целебата, и не прячусь, как это вот солнышко предосеннее. Просто я целовала, я тебя целовала, что, наверное, и вправду мое спасение. Так ночами питерскими, московскими блудями, когда что-то не так, но все прочее до смерти заколебало. И вообще, когда захлебнулся в слезами бурными, я лишь знаю, что я тебя целовала. Вот глядит в меня город из лужи, как ликс иконы. Вот таращится полной луною тяжелая, синяя. Вот ты есть. И, конечно, знаю, что такое всесилие.